Спина, Тарас, спина! Останься, Антон, останься. Ух ты. По своим игрокам. Воу-воу-воу-воу. Привет. Разбери пока штатив, слушай. Играли сегодня уже? Ага. Ну в нападении, что там втроем-то стоим? Сейчас перерыв будет. Как нравится? Да только началось, я катает нормально вроде. Только заменки надо делать, сейчас устанут. Вон, Да, подружи еще есть. Смелее, смелее.
Здорово, Андрюх. Нормально, Антон. Не тащи, Тарас, пасик ищи. Ой, здорово. Открываемся. Ай-яй-яй. Ищи пас. Ну нельзя так, Антон, нельзя. Андрей. Серега вышел уже. Ах, Антон, быстрее пасы. Пасы. И дальше. Проси, Антон, набирай скорости, проси. Ну открылись. Хороший пас, забить. Дальше. Кяси, рука! Перевел. Не было, да? Да, она такая прижатая была. Касание это было. Ну, совсем. Антон, долго, все долго. Дима, еще помню. Что Андрюха вон там с ногой, что у него? Он подвернулся, когда помню. Блин. Дима, не надо за спины. Открывайся под мяч. Быстрее мяч катайся, нас меньше. Еще пасик. Не надо открыться, Серег. Проверить. Проверь, Антон. Да, такое прошел вообще. Как бы ты не бежал. Сам. Проверь. Ай. Хорош. Чего смотрим?
ребята. Остальные, да? Здорово. Красава. Да, вообще. Может было еще чуть попозже пойти. Ой, Забить. да! Очень долго. Размахивался. Да, Дима размахивался долго. О. Ну, Серега не думал. Серега бьет. Нужно забить. Отлично, хорошо, отлично. Лучше. Нельзя так. Не даем бить! Антон, помоги по краю! Да, он подустал. С ударом, с ударом. Просто можно требовать шишки подняться. А если дадут, уже ускорится. Дыши, кочер, дыши! Шире. Хоть ближе, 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 ближе. Да что это? Принимать, Димон, принимать. Нельзя подавать. Боюсь, что сейчас пропустит. Сложно такой дать, сложно дать. Ой, нереально, да. Это, сейчас заснял. На каком экранчике тяжело остановить. Да. Ну, у него, смотри, какой обхват большой. Ну да. Ну, наверняка был туфли, чтобы, знаешь, телефон смотреть, что снимаешь. Может быть. Давай, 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 спасибо. Открылись, Катайте мяч, ребята. катайте мяч. Меньше себе. Андрей! Отлично, отлично. И все, Андрей. Не помогаю. Ну дайте дышаться хотя бы. Андрюха хромает. Я вижу. Смотри. Сереж, помоги ему. Он не может ускориться. Помоги. Да не убегай, помоги. Вся зона создана.